Вот сегодня ребята были на рыбалочке. Ёбаный карась, Влад, где форель? Что это за хуйня? Ёбаный карась. Как ваши впечатления? Охуенно, нравится, как обычно. Пойдем денег заплачу. Вот, приезжайте к нам. Уезжайте такие же счастливые, как он. Вот тут еще у него карасей немножко. Ну вот так вот он, чуть-чуть побаловался. Бершики, бершики. Ну, надеюсь, вы счастливы, Да, товарищ. очень. Спасибо большое. Ждем вас снова к нам. Ага.